информационная безопасность в образовательном учреждении. Продление «Первая помощь». И еще один блок интересный, непрерывное профессиональное развитие педагога с помощью инструментов Microsoft проект «Реформатика». Меня слышно хорошо, да? Меня зовут Светлана, я представляю компанию Гэндальф, и в нашем вебинаре также примет участие педагог, эксперт компании Microsoft, координатор и методист проекта «Реформатика» Ольга Александровна Ильченко. Компания Гэндальф является авторизованным партнером ведущих производителей программного обеспечения, таких как Microsoft, лаборатория Касперского, Доктор Веб, 1С. И прежде чем начать, я бы напомнила о том, что лицензионный контроль программного обеспечения в Российской Федерации, он ведется на основании в соответствии с законом об образовании и о лицензировании. Я остановилась на слайде перед началом презентации, я остановилась на слайде с нашими контактами. Вы можете зафиксировать, поскольку по времени мы ограничены. По первой части я попрошу задавать вопросы уже в режиме офлайн на данные указанные контакты. И после вебинара можете связаться по телефону, дадим полноценные ответы. Сегодня я не буду убеждать вас в том, почему нужно пользоваться лицензионным программным обеспечением в образовательных учреждениях и в чем преимущество лицензионного ПО. Я скажу лишь одно, что при использовании нелицензионного программного обеспечения нет гарантии защиты корпоративной информации от несанкционированного доступа. То есть нет гарантии сохранности персональных данных. И поэтому вопрос информационной безопасности он является архиважным. То есть информационная безопасность, она включает в себя три составляющие. Это информационная безопасность информационной сети вашей, школьной, компьютеров, локальной сети, информационной системы. Далее информационная безопасность персональных данных и защита детей от доступа к опасному интернет-контенту. Вот эти три составляющие мы с вами будем разбирать. Конечно, есть угрозы безопасности, связанные с использованием нелицензионного программного обеспечения. И вот есть статистика, в частности, по Европе, что вероятность заражения через нелицензионное ПО составляет практически треть, что по организациям, что по физическим лицам. Ну, что может сделать вредоносный вирус? Он, во-первых, выводит из строя всю информационную систему. Он может украсть с рабочих персональных компьютеров конфиденциальную информацию. Поэтому использование лицензионного продукта – это, конечно, уверенность в надежности работы ваших компьютеров. Как заказчику минимизировать риски? То есть, конечно, необходимо приобретать у проверенных поставщиков, которые дорожат своей деловой репутацией, программное обеспечение. Необходимо уметь отсекать заведомо нелегальные продукты, например, поставляемые под видом лицензий, поддельные наклейки, сертификаты КОА. Предупреждайте, кстати, поставщиков о своей осведомленности о наличии подделок на рынке и о готовности проверить поставляемые продукты. Таким образом, вы сумеете отсечь недобросовестных поставщиков на рынке программного обеспечения. Ну и, соответственно, предусмотрена ответственность, виды ответственности за эти нарушения. Вы помните тот слайд, который я вначале показала, три составляющие части. Это информационная безопасность. И сейчас мы с вами рассматриваем эти как раз составляющие. То есть неотъемлемой частью это является, конечно, антивирусное обеспечение для школ и образовательных учреждений. Так,
Задачи, которые решаются при организации комплексной защиты сети, это защита от вирусов, это выполнение 152 федерального закона о персональных данных, ну и, соответственно, централизованное управление всеми вот этими компонентами защиты. Ну, согласно закону, вот как раз 152 федеральный закон о персональных данных, здесь существуют требования по антивирусной защите. Два крупных отечественных производителя программного обеспечения, и вы их знаете, лаборатория Касперский и Доктор Веб, это наши отечественные производители программного обеспечения антивирусного, они предлагают свои продукты. Если вы посмотрите на ценовую часть, то Касперский предлагает закуп на один персональный компьютер, там, в общем, годовые подписки. На один персональный компьютер стоимость 170 рублей. Если это двухгодичная подписка, то это обходится дешевле. Доктор Веб, он продает программное обеспечение пакетами. Но если посмотрим, так сказать, вот эти суммы, которые получаются у нас, то в расчете, ну, в общем, похожие такие сравнимые цены, что у Касперский, что у Доктор Веб. Я хотела бы остановиться на том, что вот программой, вот этой программой могут пользоваться, вы видите, здесь перечисленные с левой части, это детские дома, детские сады, гимназии, учкомбинаты, школы-интернаты, вечерние школы, лицеи, дома детского творчества и муниципальные детские образовательные оздоровительные лагеря. Просто этот пакет, он, так сказать, пакет программного обеспечения, которые дают производители программного ПО, они специально существуют вот для определенного списка образовательных учреждений, не для всех. Ну и Доктор Веб, вы видите опять-таки комплекты, которые они предоставляют, и цена указана. Надзорные и контролирующие органы обращают внимание при проверках на соответствие по требованиям законодательства о образовательных учреждениях. Ну и вот мы с вами посмотрели, вы видели слайд, где ответственность за нарушение требований, она определена в соответствии с действующим законодательством. Я просто, так сказать, возвращаюсь к некоторым вещам, может быть, мы будем немножко повторяться, но лишь для того, чтобы это, так сказать, улеглось в вашей голове. К программному обеспечению, которое поставляется на рынок и используется вот для построения информационной системы образовательных учреждений, там предъявляются особые требования. Производители программного обеспечения обязаны учитывать эти требования, которые налагаются федеральным законом 152 о персональных данных, о которых мы с вами посмотрели уже, и на информационные системы, предназначенные для работы с информацией конфиденциального характера. Так вот, для того, чтобы работать с информацией конфиденциального характера, используют такое программное обеспечение, которое прошло сертификацию в СТЭК, Федеральная служба технического контроля. Сертификация в СТЭК, она предназначена для обеспечения технической защиты информации. В СТЭК занимается вот сертификацией некриптографических средств защиты, то есть это без шифрования. Еще одной составляющей является составляющей информационной безопасности в образовательных учреждениях является защита наших учеников от опасного интернет-контента. И здесь также производители программного обеспечения предлагают свои решения по контентной фильтрации от российских производителей. В частности, это NetPolice. Что я хотела вот здесь вот сказать, пока вы смотрите на этот слайд. Конечно, защита проводится в том числе и Роскомнадзором в части блокирования опасных сайтов, но тем не менее необходимость каждого руководителя школы, конечно, задуматься о защите своих учеников, своих сотрудников и на уровне школы. Соответственно, вот те контентные фильтры, которые предлагают
производители такого программного обеспечения для ограничения доступа пользователям к нежелательным интернет-ресурсам, конечно, это вы видите по цене. В принципе, цены довольно понятные для того, чтобы приобретать образовательным организациям. И, конечно, нужно этим пользоваться. И далее приступаем мы говорим, когда мы, говорим про лицензионное программное обеспечение для образовательных учреждений, то в первую очередь мы имеем в виду продолжение программы «Первая помощь», так как именно это программное обеспечение полноценно комплектует рабочее место в образовательном учреждении. Вы помните, что в 2010 году компания Microsoft завершился проект срок действия лицензий программного обеспечения в рамках «Первой помощи». Он завершился в 2010 году, и компания Microsoft далее предложила свои решения. Эти решения для академического лицензирования, для образовательных учреждений, они предлагаются в двух вариантах. В вариантах бессрочных лицензий и в вариантах подписок, годовых подписок. Ну, плюс бессрочных лицензий в том, что они не ограничены по времени, но, тем не менее, лицензируется, в общем-то, определенная версия продукта. Об этом надо понимать. И вот ограниченное использование предыдущих версий, плюс то, что лицензируется определенная версия продукта, минимизирует плюсы бессрочных лицензий. Вот больше плюсов и больше, 90% школ, они используют подписки на программное обеспечение, годовые подписки. Здесь упрощается то, что лицензируется все образовательные учреждения, а не отдельные персональные компьютеры. То есть упрощается учет вот этих лицензий. Насчет минуса, который здесь указан, ежегодное проведение закупки, я думаю, что это уже не минус, поскольку вы уже привыкли ежегодно проводить данный закуп. Поэтому эту технологию, эту процедуру вы уже знаете. Поэтому это даже уже не минус. Я хотела бы напомнить, из чего состоит базовый пакет Microsoft. Он состоит из лицензии на обновление операционной системы. То есть базовая операционная система должна быть на компьютере, а вот лицензия на обновление операционной системы Windows Upgrade, она прилагается. Кроме того, в состав базового пакета Microsoft входит лицензия на офисные приложения. Office Professional – это офисные приложения, как Word, Excel, которыми PowerPoint, которыми мы привыкли пользоваться. И вы видите, что Office 2019, он выделен особо красным цветом, он уже доступен для образовательных учреждений, которые приобретали данный базовый пакет. Он доступен с 1 октября 2018 года. И также сюда в состав базового пакета Microsoft входят клиентские лицензии для подключения к серверу. Если вы посмотрите на рекомендованную розничную цену, которая определена на 2019 год, это вот в правой части таблицы 560 рублей, конечно, вы должны понимать, что если это централизованный закуп, то здесь вот наша компания, в частности, она предлагает индивидуальные цены. Но, тем не менее, нужно всегда задумываться, когда вам предлагают какую-то цену, которая ниже рекомендованной розничной цены, нужно всегда задумываться о добросовестности поставщика. Но это мы уже с вами говорили, что, в общем, никогда не будет лишним проверить или предупредить поставщика о своей осведомленности о наличии подделок или о готовности проверить поставляемые продукты. И вот внизу есть также информация, для сравнения дана стоимость бессрочного пакета. И вы прекрасно видите, что 560 рублей на один персональный компьютер стоимость годовой подписки и 8000 рублей бессрочный пакет. Это практически на порядок больше.
Поэтому вот, еще раз говорю, 90% школ, они выбирают годовые подписки. Здесь еще раз обращаю внимание, что вам доступны использование вот таких вот офисов, то есть техническая поддержка, она есть, она поддерживается. 2019 офис, он доступен уже с октября прошлого года. Ну и версии операционных систем, которые также можно использовать, это Windows 10, семерку и восьмерку также можно использовать. И следующий слайд у нас говорит о том, что вот техническая поддержка Windows XP и офиса 2003 и 2007 года, она уже прекращена. Техническая поддержка Windows 7 будет прекращена в январе 2020 года. После этого вот, автоматических обновлений уже не будет. Поэтому сейчас рекомендация, конечно, компании – это переходить на Windows 10. Да, вот на слайде отмечу особо Windows 10 Education. Он доступен. Это операционная система, это инструмент вот новых учителей, новых педагогов, поскольку новый федеральный государственный образовательный стандарт, он диктует новые средства, выдвигает новые требования к учителям. И он, конечно, вот экономически и политически доступен через академическое лицензирование. Мы с вами только что посмотрели эти цены. Взято все самое лучшее из операционных систем Windows 7 и 8. Здесь повышена в этой операционной системе скорость работы интернета благодаря браузеру Microsoft Edge. Вообще, на самом деле, удобно читать публикации, оставлять заметки прямо на странице, чего раньше вот не хватало, и сохранять данные страницы для чтения в режиме онлайн. Кроме того, вот этот пакет Windows 10 вошли пользовательские приложения для работы с фото, видео, музыкальными файлами, картами, контактами и почтой. И чисто в практическом варианте, конечно, это способствует творческому образовательному процессу. Когда ученик, когда ребенок понимает, что он делает, для чего он делает, и ему дается интересный инструмент, конечно, он делает все значительно эффективнее. Здесь еще раз я останавливаюсь на том, что в результате подписки, которые годовой вы приобретаете, поставляется только лицензия на апгрейд операционной системы. То есть базовая лицензия у вас должна быть. Но это не касается тех персональных компьютеров, которые были приобретены до 1 января 2011 года. Для них это не является обязательным. Ну и вы видите то, что может являться сейчас базовой операционной системой. И чуть дальше мы посмотрим сейчас с вами примеры, как быть, если у вас вот как таковой базовой лицензии нет, то есть был голый компьютер. Да, еще вот здесь вот один слайд по сертификатам подлинности, как он выглядит. Сертификат подлинности КОА. Кстати, вот без наклейки могут поставляться только компьютеры крупных ОЕМ-производителей, которые применяют технологию ОЕМ-активации. ОЕМ – это предустановленная версия операционной системы на персональный компьютер. Кстати, очень выгодный и удобный способ для покупателя по приобретению операционной системы. И вот мы рассматриваем с вами пример, когда мы имеем в общем, голый компьютер, голое такое железо, да, и вы приобретаете, то есть отсутствует базовая лицензия на операционную систему, и вы приобретаете базовый пакет, где есть лицензия на апгрейд операционной системы. Как быть? Как в этой ситуации выйти из положения? Решение предложено. Есть базовая лицензия легализатор, так называемый легализатор, лицензия ГГВА. Вот это есть решение. Второй пример, который рассматриваем, если используется нелицензионная копия операционной системы Windows. Тогда в данном случае опять-таки есть решение, вы приобретаете базовую лицензию в рамках программы ГГВА. Вот вы приобретаете легализатор ГГВА.
Очень важным вопросом является порядок передачи лицензии в образовательные учреждения. Сейчас мы проговорим эти вещи. То есть, вот смотрите, если вы оформили заказ у поставщика программного обеспечения, то результатом правильного приобретения этого программного обеспечения является то, что на ваш адрес электронный приходит письмо от Microsoft о том, что заказ размещен. Это важный момент, потому что он говорит о добросовестности поставщика программного обеспечения. Правда, надо учесть в том, что в случае, если заказ, это, как правило, от садиков, в случае заключения, вернее, в случае заказа количество лицензий менее 17 штук, делается единое такое соглашение на отдельное образовательное учреждение. В этом случае вот такое письмо, оно приходит на электронную почту организатора соглашения. Я думаю, что вы такие письма уже получали, поэтому для многих это, в общем, не новость. И вот вы получаете на свою почту также ключи, файл с ключами для активации и ссылками на скачивание дистрибутивов. Я думаю, что многие из вас также уже получили вот такие письма. Мы опять возвращаемся с вами к информационной безопасности. И я еще раз говорю для руководителей, что для того, чтобы отсекать заведомо нелегальные продукты или, в общем, недобросовестных поставщиков, то не ленитесь запрашивать у ваших поставщиков программного обеспечения соответствующие документы. То есть, если это добросовестный поставщик, он вам обязательно предоставит список документов необходимых, которые говорят о его статусе. А чем подтвердить лицензионное ПО для проверяющих организаций? Это тоже важный момент, потому что когда к вам приходит проверяющий, у него есть чек-лист, в котором вписан вопрос о проверке лицензионного программного обеспечения. Прежде всего, это сублицензионный договор, который вот мы заключаем с вами, и документы, подтверждающие оплаты. Ну, это так вот навскидку. Дальше, если какие-то дополнительные вопросы, там уже, конечно, нужно чуть больший пакет документов. Ну вот, а краткий пакет документов это вот такой. Важным вопросом является вопрос импортозамещения. На нем я тоже не могу не остановиться. Буквально пару слов. Вы слышали о таком постановлении, а может быть и прекрасно его знаете, 1236, которое устанавливает запрет на программное обеспечение из иностранных государств. Но из всякого исключения, вернее, из всякого запрета существует исключение. И вот в частности, если в реестре отечественного ПО отсутствует программное обеспечение, которое по своим функциональным, техническим, эксплуатационным характеристикам не соответствует тому, что вы планируете к закупке, то есть возможность использования импортного программного обеспечения. То есть вот отсутствие российских аналогов, безусловно, нужно использовать при формировании обоснования на приобретение программного обеспечения. Да, и не могу не сказать о том, что проведена доработка на сайте Центр решений для образования.ру, obr.ru. Значит, была проведена доработка для клиентов специально. И сейчас в личном кабинете, зайдя в личный кабинет, вы видите свои лицензии. То есть есть такие случаи, когда там ваш человек, который ответственный за программное обеспечение, он уезжает в отпуск, увольняется, вот, где-то этот файл теряется. Сейчас эти вопросы, они не существуют. На нашем сайте вы можете зайти и увидеть, когда и какие лицензии вами приобретались. Не могу не сказать про компанию Гэндальф, потому что она работает уже на рынке IT-услуг 25 лет. Это хороший такой показатель. Могу сказать, что
работая с нами, вы получаете скидки, довольно серьезные скидки, особенно при централизованном закупе, как я уже говорила ранее. Есть возможность отсрочки оплаты до 2 месяцев, индивидуальные ценовые условия по централизованным закупкам, об этом я тоже уже говорила. Ну и мы помогаем составлять технические задания и коммерческие предложения. Да, и еще один момент, мы готовим обоснование, помогаем вам с обоснованием для закупки иностранного ПО в соответствии с постановлением 1236, о котором мы только что говорили. Еще раз я хотела бы показать наши координаты. Вы можете связаться по ним с нами и уточнить ваши вопросы. Так, теперь моя часть, она завершена. И я с удовольствием передаю слово педагогу, эксперту компании Microsoft, координатору, методисту проекта «Реформатика» Ольге Александровне Ильченко. Да. Оля? Да, добрый день. Я просто слышала, что сейчас вам хотят задать вопросы, по крайней мере, я вижу в чате вопросы. Может быть, вам удобно будет сейчас ответить? Вот мы сразу договорились, коллеги, у нас есть ограничения по времени. У меня просьба все это перенести в офлайн. Хороший вопрос, спасибо за вопрос. Наибольшую активность проявил несколько районов, проявило у нас. Это нет, каким образом это уже механика, ситуация, так сказать, это немножко разные вопросы. Все-таки предлагаю, так сказать, то есть, смотрите, если в целом говорить, то ряд районов прямо такие активно отработали этот вопрос, чувствуется, что там понимают эту ситуацию. Ряд районов испытывают недостаток денежных средств, но тем не менее, вы знаете, вот есть районы, которые, при том, что они испытывают недостаток денежных средств в бюджете, но тем не менее вот активность проявляют в поиске. Ну, дело нужное, важное, особенно для руководителей образовательных организаций, что тут говорить, как бы им эти вещи понятны. Что касается информационной безопасности, вот мы проговорили этот вопрос, поэтому хотелось бы, чтобы услышали все образовательные учреждения, немножко, так сказать, инициировать эту работу, если она еще не проделана. Вот так. Оля. Да, коллеги, спасибо. Беру слово. Светлана, вы можете прекратить показ? Или вот я сейчас нажала на «Запросить контроль». Ага. Give control, yes. Наверху нажать. Слева. Слева желтенькая плашка. И нажать на yes. Да, все, да, вроде бы. Так, сейчас я запущу презентацию. Я, чтобы не уверена, что меня сейчас видно. Но... Не видно, да, меня? Не видно. Да, на yes. Светлана, нажмите, пожалуйста. Не, слева. Слева. Да, give control. Вот прям наверху у вас написана надпись «Дать control». Да. Так, давайте еще раз попробуем. Угу. Так, окей, сейчас я запущу свою презентацию и вернусь. Мне сейчас было видно, коллеги. Была сейчас видна моя презентация, мой рабочий стол? Пока нет. Ну вот мне тоже ощущение, что мне еще не передали контроль. Сюда нажмите, пожалуйста, на Give Control, и там выберите меня. Вот сверху, да, нажмите. А теперь здесь вот прям Ольга, да, отлично. Давайте посмотрим.
Но у меня ощущение все равно, что мы видим ваш стол. Что ж такое-то? Так. Угу. Да. Да, давайте так сделаем. Чем сейчас разбираться? Да, давайте попробуем. Просто перевести в статус участника. Угу. Отлично. Так, share screen. Угу. Так, все отлично. Я так понимаю, что сейчас как раз меня видно. Вячеслав Алексеевич, я прошу сказать голосом. Да? Угу. Как только вы... Отлично, отлично. Так, коллеги, добрый день. Приветствую вас еще раз. И сегодня мы с вами поговорим про проект «Реформатика». И, как меня уже представила Светлана, меня зовут Ильченко Ольга. Я по образованию учитель физики и математики и работала в школе. Работала в департаменте образования города Москвы, работала в ВУЗе, работала в Федеральном институте развития образования. Ну, то есть я систему образования знаю с разных сторон, и весь мой опыт я перенесла в проект «Реформатика». Я координатор и методист проекта «Реформатика». И сегодня мы с вами поговорим о том, что такое проект, какие ресурсы уже накоплены в реформатике и чем мы можем поделиться с вами и вашими коллегами, ну и, соответственно, с чего начать участие в проекте реформатики и те возможные направления, которые я вижу на ближайшее время. Да, сейчас вот только что у вас на экране, это называется интерактивное оглавление в PowerPoint. Иногда я буду сбиваться на какие-то технически интересные подробности, потому что каждый день буквально появляются новые актуальные функции, очень интересные функции в, казалось бы, давно уже известных продуктах. Вот, например, PowerPoint, интерактивное оглавление, вы теперь можете сделать так же, как вы это делаете в Word. И я не могу пройти мимо, чтобы не обозначить эти направления, эти новые функции, точнее. Я сейчас не буду тратить ваше время и показывать видео. Это видео мне очень нравится, его сделала сама учитель начальных классов Инна Петровна Буренченко, сама после того, как она участвовала в наших вебинарах и научилась пользоваться, соответственно, инструментами Microsoft, продуктами Microsoft, про которые мы рассказывали нашим учителям. Чем хорошо это видео? Во-первых, Инна Петровна смогла показать охват, наверное, возможностей использования инструментов Office 365 в учебном процессе. Первый раз акцентирую ваше внимание, что это начальные классы. То есть учитель начальных классов так широко уже использует, а что же используют остальные учителя и администраторы школ. И чем еще хорошо это видео, тем, что Инна Петровна сюда же в это видео вплела некоторые инструкции по использованию нескольких инструментов Microsoft, то есть это полезно, и когда у вас будет время потом в спокойном режиме посмотреть еще раз презентацию или показать своим коллегам, очень рекомендую это видео запустить. Оно вот сразу встроено в PowerPoint, на всякий случай дала еще ссылку на него из YouTube. Итак, реформатика. Цель проекта – это создание, апробация и тиражирование практик применения информационных технологий в учебном процессе. В данном случае информационные технологии, технологии Microsoft. И к участию в проекте реформатика, проект бесплатен, приглашаются все участники образовательных отношений. Организация, образовательная организация любого уровня. Администрация образовательных организаций, методист, учителя, учащиеся. У нас есть практики. Что такое практика? Это видение применения или опыт применения технологий в своей работе. У нас есть практики, которые разработаны ребятами, или есть практики, которые разработаны родителями ребят. То есть приглашаем всех заинтересованных в применении информационной технологии в школе и за ее пределами к совместной работе с нами. И как результат? Как результат мы получаем, во-первых, постоянно обновляемый каталог апробированных образовательных сценариев с использованием информационной технологии в классе или за его пределами. Каталогов уже несколько, и мы постоянно актуализируем наши сценарии путем добавления новых ведений, новых практик от наших участников.
Это разработка комплексной модели информационно-технической, технологической, учебно-методической поддержки школ во внедрении этих практик и по формированию информационно насыщенной среды. И, конечно, как и основным результатом, это является непрерывное профессиональное развитие учителей и формирование цифровой компетенции гражданина, то, о чем мы говорим, то, о чем мы говорим в наших программах, цифровая экономика, федеральных государств, ну и так далее, и так далее. То есть что, в чем мы сейчас живем, и то, что есть наша цель на ближайшие годы развития государства. С какими интересами к нам обращаются участники, с какими интересами к нам приходят наши участники. Кто-то говорит, что мы бы хотели нашу внеурочную деятельность унести в дистанционку. Каким образом мы это можем сделать? Есть ли у вас, спрашивает меня, есть ли у вас практики развертывания дистанционного обучения в школе, и может ли с нами кто-то этим поделиться? Я спрашиваю у реформатиков, у наших участников, выясняется, что да, такие случаи есть, и их достаточно много, такие практики есть. И далее мы доносим эту информацию, сами учителя рассказывают о своих практиках или на каких-то очных мероприятиях, или скорее на заочных мероприятиях в онлайн-режиме, потому что участниками реформатики являются люди со всей Российской Федерации и школы со всей Российской Федерации. Поэтому мы проводим вебинары, мы проводим мероприятия, куда я приглашаю наших участников, и которые могут рассказать о том, что они делают, и самое главное, ответить на вопросы тех людей, которых интересует данный вопрос. Или кто-то говорит, что у нас нет возможности купить компьютеры нашим ребятам, но зато все ребята приходят своими телефонами со смартфонами. Можем ли мы каким-то образом использовать смартфоны в учебном процессе? И опять же, после консультации с нашими реформатиками, я говорю, что да, такие у нас есть практики, эти практики тоже описаны, мы с вами можем им поделиться, когда смартфоны ребят включаются в общий контур технологической школы. Естественно, при этом должно использоваться специальное программное обеспечение, которое защищает от нежелательного контента, вирусов, ну и так далее, и так далее. Но опять же, такие решения есть, и мы можем о них рассказать, как и остальные интересы. Здесь перечислены совершенно не конечный список. То есть, возможно, здесь в следующий раз появятся и ваши вопросы, на которые тоже мы сможем найти ответы. Реформатика, как я уже сказала, это бесплатный проект. При этом мы оказываем комплексную поддержку педагога, и не только педагога, а любого участника нашего проекта. Это и технологическая поддержка, то есть мы можем отвечать на технологические вопросы о продуктах, проектах и так далее. Но я думаю, в данном случае, в вашем случае, вы все технические вопросы как раз можете решать с компанией Гендель. И какие-то методические вопросы. Причем на методические вопросы отвечаю не только я, как главный методист, но и, конечно же, я привлекаю к своим ответам или передаю слово нашим учителям или администраторам, то есть тем, кто владеет практикой, конкретно тот, кто уже это попробовал, применил и может наилучшим образом ответить на вопросы от нашего участия. Это и информационная поддержка. Мы можем участвовать в ваших мероприятиях, мы можем распространять среди наших реформатиков и призывать их к участию информацию о ваших мероприятиях и так далее, и так далее. Конечно, мы можем предоставлять... конечно же, мы, понимая, как важны сертификаты об участии, сертификаты спикеров, сертификаты участников, конечно же, мы за участие в вебинарах тоже даем различные сертификаты об участии или о том, что человек принимал участие как спикер. Плюс мы можем предоставить возможность проходить различные курсы и получать сертификаты от Microsoft о том, что коллеги, учителя или администраторы окончили курсы или изучили курсы и прошли тестирование по определенным продуктам. То есть это могут быть простейшие продукты, как Word, Excel, OneNote и так далее, или это могут быть какие-то комплексные программы, например, программа «Педагог-эксперт Microsoft», можно изучить курс, можно сдать на сертификат, и, соответственно, такой сертификат можно получить. И, конечно же, технологические сертификаты, которые могут быть выданы
техническим сотрудникам образовательных организаций. То есть всевозможные направления. И если вас интересуют эти направления, эти вопросы тоже, пожалуйста, обращайтесь. Переходим к разделу «Открытые ресурсы» проекта. И далее у меня идет несколько слайдов с теми ресурсами, которыми я могу поделиться. Сразу скажу, что в оригинале у меня эта презентация содержит около 70 слайдов, где перечислены те ресурсы, которые есть. И эта презентация является точкой входа в проект. То есть презентация, которая постоянно обновляется, которую я постоянно актуализирую. То есть презентация у меня висит в облаке, и в любой момент вы можете зайти и увидеть ту актуальную информацию, которая появилась. Как пример открытых ресурсов, вот следующие несколько слайдов. Например, информация, которую мы собрали по офису 365 с методической точки зрения, описание функций, описание примера того, как это можно применять в учебном процессе. Такое описание есть в книге Office 365. Книга Skype-Phone оказывается одним из самых популярных инструментов Microsoft, как ни странно, является Skype. Когда мы начинаем рассказывать о том, что учителям, методистам, о том, что можно замечательно использовать Skype не только для того, чтобы связываться с родственниками по всему миру, но, оказывается, Skype можно замечательно, эффективнейшим образом использовать для того, чтобы ребята из вашего класса связывались с ребятами из другого класса на территории Российской Федерации или за его пределами. Учителя, услышав эту информацию, испытывают дикий восторг, потому что они понимают, им Skype знаком. Это может быть тот инструмент, с которого можно было бы начинать освоение технологий Microsoft в каком-то продвинутом режиме. Не просто Word, Excel, но еще, оказывается, и Skype, но и другие, конечно же, технологии, которые мы сразу же рассказываем, показываем. И ту информацию, которую нам поведали наши учителя, поведали наши методисты, те практики, которые они работали с помощью применения Skype. Оказывается, это еще есть 4 направления по применению Skype. Можно организовывать экскурсии виртуальные ребят с какими-то организациями в какой-то другой точке мира. Можно приглашать спикеров, экспертов, которые расскажут, например, в области профориентации о том, чем они занимаются и какие аспекты профессии они могут осветить в своем докладе, ну и так далее, так далее. То есть множество интереснейших направлений и очень простых и легких для применения. И всю эту практику мы разместили в книгу Skype-Phone, чуть позже я ее тоже покажу. Есть портал Международного педагогического сообщества Education, Microsoft.com. Я знаю, что летом Microsoft будет переходить на другой портал, но тем не менее пока можно использовать этот. Здесь содержатся те ресурсы, которыми учителя могут поделиться со всего мира могут поделиться с нашими учителями. Или же, например, курсы по работе с основными базовыми продуктами Microsoft. Это Outlook, PowerPoint, Word, Excel. Бесплатные курсы, закончив которые, пройдя простейшее тестирование, можно получить уже именной сертификат о том, что вы прошли этот курс, и ваш учитель уже заработает этот сертификат и вложит в свое портфолио. Или часто мы делимся нашим опытом на таких вебинарах, например, как сегодня. Или же мы используем платформу наших коллег, в данном случае это дневник.ру, и проводим систематические вебинары. У нас организованы осенние и весенние сессии, где в течение нескольких недель я приглашаю наших реформатиков. Соответственно, в будущем я надеюсь, что я также буду приглашать и ваших учителей, или ваших методистов, или представителей ваших администраций к рассказам, к докладу о том, что, каким образом они внедряют технологии в учебный процесс. А самое главное, мы не рассказываем о кнопках, мы не рассказываем о технологической стороне дела. Мы рассказываем о том, как технологии помогают нам решать наши рабочие, наши учебные задачи. Это самое главное. То есть отвечать на вопросы, спикер отвечает на вопросы, почему именно эта технология, что в результате вы получили, удовлетворены ли вы результатом, в следующий раз какую технологию будете использовать и так далее. Пока я говорила, думаю, что вы пробежали глазами те темы, которые у нас были этой осенью, и заметьте, что каждую эту тему освещает один из учителей. То есть в этом году у нас было этой осенью 6 вебинаров, и порядка 20 учителей выступили со всей Российской Федерации. Среди них могут быть и ваши учителя или методисты. Выступили на наших вебинарах, и, соответственно,
рассказали о том, что они делают. Не просто рассказали, а рассказали так, чтобы эту практику потом можно было тиражировать, то есть применить в каком-то другом месте, в другом классе, конечно, при других условиях. При этом еще задать вопрос первоисточнику, если есть какие-то проблемы. Все вебинары мы записываем, ссылку на запись вебинаров вы видите. И в моей основной презентации, если вам интересна эта презентация, соответственно, могу выслать ссылочку и на основную презентацию, где больше слайды с открытыми ресурсами. Там вы найдете ссылки на остальные записи вебинаров. И вот они, отклики от наших участников на дневник.ру. Дневник.ру для нас новая платформа. Раньше мы несколько лет вели и проводили вебинары на Intel, Галактика Intel. И когда мы пришли на дневник.ру, нам было также интересно, насколько актуально то, что мы рассказываем, насколько актуально то, что мы делаем, насколько интересны наши практики. И после вебинаров вот нам приходят такие отклики, и коллеги говорят, что спасибо, мы и в записи смотрим, мы и вживую смотрим, и все полезно, и то, что нам нужно, приходите еще, говорить с нами еще. И когда мы видим эти отклики, понимаем, что это новая аудитория, и опять то, что мы делаем, полезно, мы это видим, есть обратная связь, соответственно, мы дальше продолжаем разговаривать на эти темы, которые интересны нашим участникам. Вот пример вебинара с темой по организации дистанционного обучения, который проходил в прошлом году. Все темы совершенно актуальны, все записи абсолютно актуальны. Пожалуйста, посмотрите, интересно. И в этом году у нас тоже будет проходить такой вебинар, по-моему, в конце февраля. Если интересно, опять же, через коллег-организаторов я могу предоставить ссылочки на участие в таком вебинаре по организации дистанционного обучения в школе. Или вот другой вебинар коллегам, которым счастливится выезжать время от времени на какие-то международные выставки, международные конференции. Мы просим затем рассказать о том, что они видели за рубежом, о том, что они видели какие-то передовые технологии, тренды, тенденции, рассказать нашим учителям, которые не имеют возможности выезда. И коллеги всегда откликаются. И вот вы видите, что несколько докладов у нас было, опять же, в прошлом году после конференции БЭТ. Это лондонская крупнейшая технологическая конференция по технологии образования, точнее. Коллеги откликнулись, рассказали. В этом году опять те коллеги, которым посчастливилось выехать, они уже согласились рассказать. И в рамках дневника у нас в этом году тоже будет вебинар-дневник. Это будет в марте, уже скоро. И в рамках мартовской конференции «Дневник» также наши коллеги поведают о том, что же интересно было на БЭТ, и расскажут о том самом свежем, новом, тенденциях, трендах по применению технологий образования, что они увидели на этой конференции. Или вот, например, если мы говорим о примерах, сценариях по продуктам, потому что мы можем рассказывать по заказу наших участников, мы можем рассказывать о том, как использовать технологии для достижения каких-то определенных педагогических задач. Например, организация совместной работы. Или, например, организация коммуникации или взаимодействия между участниками образовательных отношений. Или же мы можем рассказывать с точки зрения, отталкиваясь от инструментов. В данном случае вы видите примеры сценариев применения Microsoft Office 365. Совершенно только 3 примера из огромного количества. И здесь мы говорим про Office 365. Здесь вы видите, что Целищев Николай Евгеньевич, директор лицея информационных технологий Кирова, рассказывал о том, как в Кирове директоры, представители администрации используют облачные технологии в данном случае. В том числе было упомянуто электронное учительское. Очень интересный случай, интересная практика, когда на базе Office 365 была сделана электронная учительская, и вся администрация пользуется электронной учительской. Или, например, как используется Office 365 в организации работы городского психолого-педагогического центра. То есть в основном переменные группы родителей и детей, и как можно Office 365 использовать в работе с этими группами, временными группами. Те открытые ресурсы, которые я тоже с вами рада поделиться, это наши 2 книги. Помните, вначале я говорила о том, что мы создаем каталоги ресурсов. Каталог не только отображен в PowerPoint, но также мы делаем в традиционном виде ссылок в PowerPoint, но также мы формируем в традиционном виде, в печатном виде. Это книги. И посмотрите, 2 книги. «Синяя» вышла в 2015 году, «Зеленая» в 2017. Я надеюсь, что в 2019 году мы выпустим следующую книгу.
соавторами книг являются наши участники. То есть вы или ваши учителя, или ваши методисты также могут стать соавторами книги реформатика и, соответственно, получить публикацию. Для того, чтобы стать соавтором, нужно мне по запросу присылать печатную какую-то статью, да, более-менее оформленную, я могу там дальше ее поправить, какие-то, может быть, рекомендации по редактированию, да, внести и так далее, где бы была описана практика, чтобы было видно, как вы применяете инструмент, почему именно этот инструмент, какие задачи вы решаете, и что вы получаете в результате. Так, чтобы эту практику можно было взять, и кому-то еще она была интересна. Если писать не умеют коллеги, то мы также включаем сюда же в реформатику ссылки, например, на озвученные презентации. Я думаю, что вы знаете, что с PowerPoint буквально одной кнопкой можно записать озвученную презентацию. Вы листаете слайды и голосом описываете, озвучиваете то, что происходит на слайде, и потом это все конвертируете тоже одним движением руки в видеоролик. И затем ссылку на этот видеоролик вы можете разместить в облако и давать кому угодно, очень удобно. Или, например, те примеры сценариев, которые разработали наши учителя, тоже, опять же, небольшое количество примеров сценариев, инструмент Sway, очень интересный, актуальный, современный инструмент по разработке презентации, есть PowerPoint, а еще мы как раз вот несколько лет назад выпустила Sway. Выглядит как сайт. Сейчас я тоже покажу, очень интересно, и ребятам очень нравится, и опять же учителя почему-то вот после скайпа второй по популярности это Sway. Здесь пример скайпа. Запускать не буду, но вы опять же видите, здесь ссылочки, можно посмотреть вебинар, где наш коллега, это, кстати, Оксана Ивановна Полянович, школа Рацевского, достаточно известная школа в России, московская. Вот какие интереснейшие метапредметные сессии или встречи, скайп-встречи, они проводят с классами из других стран мира. Вот здесь это была встреча с Уэльсом, с ребятами из Уэльса. Наши ребята, посмотрите, они поработали с учителем истории, они поработали с учителем технологии, с учителем истории написали сценарий об эпохе королевы Виктории, с учителем технологии сделали костюмы, с учителем английского все это отработали. И таким образом получился метапредметный урок, и была проведена такая скайп-сессия. Конечно же, наши учителя, дальше я буду листать, но говорить. Можете тоже посмотреть фотографии со скайп-встреч или посмотреть ссылочки на фотоотчет наших преподавателей, который был сделан вот в технологии Sway. Конечно же, наши учителя не только рассказывают о том, как они что-то провели с картинками, но обязательно дают какие-то рекомендации. То есть самое главное – это потом иметь возможность тиражирования практики, где-то еще и дать рекомендации. Здесь на экране вы видите совершенно случайно в соцсети я взяла скриншот, увидела, как товарищ из Египта, с классом которого проводили скайп-встречу наши активные участники школы 15-17 Москва, я увидела, что товарищ из Египта благодарит и говорит, как здорово, какой замечательный скайп вы с нами провели. Просто листая ленту в Фейсбуке. Или еще пример, тоже проведение скайп. То есть можно, конечно, организовывать скайп с классами или с учителями из Российской Федерации, а можно организовывать скайп где-то, с любой точкой мира. Как искать себе партнеров по проведению скайп, это тоже мы подробненько рассказываем на наших вебинарах, или вы можете посмотреть книги про скайп. Или вот, например, еще один, школа глухих и слабослышащих Калининград, тоже наши активные участники, проводят совместные лабораторные физические работы по физике с школьниками из Подмосковья. То есть, опять же, есть цель, есть задача, достигнуты результаты, и мы можем видеть, что опыт тоже достаточно успешный и интересный. В частности, например, по интеграции глухих и слабослышащих детей. Это как раз портал Education Microsoft, через который можно выйти на сообщество тех классов, тех учителей, тех экспертов, с которыми можно проводить скайп по всему миру. Или, например, еще один сценарий, еще один инструмент, интереснейший инструмент OneNote, наверное, вот третий, или, может быть, делит пальму первенства со Sway, тоже интереснейший инструмент, который безумно, неправильно сказать, очень удобен для организации работы как администратора, так и учителя или методиста.
примеры сценариев, о которых мы тоже говорим. Вот, например, как можно использовать, которые вам могут быть полезны, да, которые, может быть, вам будут это интересно. Так, например, можно использовать облачные технологии Microsoft для проведения конференций. Или, например, как можно работать с удаленными группами. Опять же, опыт городского психолого-педагогического центра, подробнейшие инструкции, подробнейший рассказ. Или, например, вот то самое электронное рабочее пространство или электронное учительское по лицею, это рассказывал уже заместитель. Другой рассказ с точки зрения заместителя директора рассказывал Смирнов Павел Александрович из Кирова. До развития проекта, который мы предполагаем на ближайшее время, вы видите, вы также можете присоединиться к нам и участвовать в наших мероприятиях. Это, например, весенняя сессия Microsoft. Большие темы, большие, вы видите, здесь перечислены. Мы рассказываем про информатика. Здесь же в этой же первой теме мы рассказываем о мировых трендах и тенденциях. У них расскажет наш учитель, который побывал на БЭТ, опять же, на этой лондонской выставке уже в этом году. Мы будем рассказывать про то, как можно применять Skype. Мы будем рассказывать о том, как можно организовывать взаимодействие участников. И будем рассказывать о том, как можно будет организовать совместную работу в классе с помощью простейших инструментов Microsoft. Это и Point, и Word, и Excel, и Sway, и OneNote. С помощью всех этих продуктов легко и удобно организовывать совместную работу. Также мы организуем свои секции на виртуальных и научных конференциях, в том числе на Московском международном салоне образования. Там обязательно будет наша секция, где те учителя, которые могут приехать и рассказать о своем опыте, или те учителя, которых мы можем включить, но обычно там со связью плохо, но тем не менее, если мы можем включить онлайн, значит мы включаем их доклады онлайн, рассказывают о том, что они делают. Плюс, так как мы предполагаем выпустить следующую книгу, то у нас сейчас происходит сбор материала, и если у вас что-то появится до июня месяца, у вас, у ваших учителей и методистов, пожалуйста, с удовольствием присылайте, я с удовольствием посмотрю, и, возможно, смогу включить ваши практики тоже в книгу «Реформатика», это будет здорово. Итак, резюмирую, буквально еще 3 минуты. Помощь в решении задач, неполный перечень, конечно же. Мы можем рассказать, показать, как разработать цифровые образовательные ресурсы. Мы можем рассказать, показать, как проводить вебинары, как организовать коммуникацию, совместную работу, систематизацию, хранение ресурсов и так далее. Опять же, здесь перечень от технологической точки зрения, то есть кому как удобно смотреть на технологии. Те возможности, которые мы предлагаем, это обучение, получение сертификатов и вступление в международное сообщество и возможность общаться с учителями по всему миру. И, конечно же, обмен опытом и участие в профессиональных конкурсах теми идеями, которые вы получили после просмотров практик реформатиков. Те же возможности для школы вид сбоку, то есть те мероприятия, в которых мы можем участвовать, или в которых мы можем предлагать участвовать вашим учителям. Ну и, конечно, участие в тренингах, конференциях, вебинарах и так далее, возможность получения публикации и продвижения в профессиональных сообществах. Ну и, конечно, как цель, основная цель – это повышение цифровой компетентности гражданина, не только учителя, но учитель, соответственно, повышает цифровая компетентность ребенка, родителя, с которым он работает, если он вовлекает в этот процесс использования инструментов, и в результате цифровая компетентность гражданина. Ну и как основной итог – это, конечно же, неограниченный личностный и профессиональный рост наших участников. И с чего начать? Это изучить те материалы, которые, даже те, которые я уже дала ссылочками в этой презентации. Далее связаться или через Гендальф, или вот по этому адресу, который вы здесь видите со мной, и сказать, что я бы хотела присоединиться к информационной рассылке по проекту. Я включу ваш адрес и буду раз в месяц-полтора направлять письмо с информацией о том, что уже у нас делается, какие мероприятия мы предлагаем проводить, что мы вас приглашаем, наших участников, к участию в этих мероприятиях, ну и так далее, последние новости. И, конечно, основная цель – это то, чтобы вы могли поделиться тем, что вы наработали с вашими коллегами на мероприятиях. И те возможные направления, которые, опять же, можно предложить, это, ну, во-первых, изучение системы Windows 10 и тех инструментов Microsoft Office, которые входят в том числе в первую помощь.
Это и изучение способов применения этих инструментов в деятельности образовательной организации, ну и, конечно, доклады самих учителей о том, как они используют те или иные инструменты в учебном процессе. И это все может быть реализовано с помощью просмотра записи вебинаров или с помощью проведения онлайн-вебинаров, специально организованных вебинаров, или с помощью тренингов, где мы покажем именно технологические стороны продукта, или просто консультация ваших коллег. Итак, коллеги, ссылка на презентацию, вот она, можете сфотографировать или вам коллеги пришлют эту презентацию. Презентация висит в облаке, и всегда можно, нажав на ссылочку, выйти на эту презентацию с телефона или с вашего компьютера и, соответственно, изучить эту презентацию. Так, коллеги, если есть какие-то вопросы, то я готова ответить. Если вопросы еще не сформированы, то я готова ответить в отложенном режиме. Пожалуйста, задавайте. Коллеги. Ага, отлично. Прекрасно. Я бы предложила, чтобы я включила ваш адрес в список рассылки реформатика, и тогда вы будете ежемесячно получать самые последние новости о реформатике, в том числе в вебинарах, и уже дальше вы решать, как интересно распространять ее среди ваших коллег. Не дать, да, ваш адрес. Да, совершенно точно. Спасибо. Коллеги, тоже относится ко всем, да. То есть кому интересно, пожалуйста, присылайте, наверное, вот Вячеславу Алексеевичу ваши адреса, и дальше я включу их в список рассылки, и вы будете получать информацию о том, что делается, и я уверена, что это будет интересно, полезно всем. Спасибо. Да, спасибо большое за интересный рассказ. Я думаю, что вопросы будут, но чуть позже. Спасибо всем за участие, за активное участие. Вячеслав Алексеевич, спасибо за организацию. Ну и до скорых встреч. Да, конечно, сейчас брошу ссылку на презентацию. Это ссылка на презентацию, она висит в облаке, и там есть контакт, но тем не менее я еще раз контакт, наверное, сейчас скопирую. Это для того, чтобы непосредственно со мной, чтобы я включила вас в список рассылки реформатика. Вот можно писать сюда. Если вы при этом напишете, откуда вы, то есть какая образовательная организация и свою фамилию, имя, отчество, это просто не нужно для того, чтобы понимать уровень, да, какие вам могут быть кейсы, сейчас, минуточку, какие практики вам могут быть наиболее интересны. Ну, допустим, если это директор или администрация, соответственно, мы сможем вас приглашать на какие-то мероприятия для администрации, ну и так далее. Коллеги, спасибо, была рада рассказывать вам о нашем проекте. Я надеюсь, что мы начнем с вами тоже взаимодействовать. Было бы очень здорово, если бы мы могли включать практики ваших учителей, ваших школ в этот проект и рассказывать о них всей Российской Федерации. Потому что эти книги реформатика, например, мы всегда раздаем бесплатно на всех наших выставках, в том числе и на Международном Московском салоне образования, городе образования и так далее. И коллеги, конечно, разбирают в первую очередь.